Так, ребята, возьмем немножко бересты для костра. И еще припрячем на будущее. Смотрите, сколько. Целые пласты. Смотрите мои видео, и вы будете знать, где хранится эта береста. Видите, сколько я сейчас на костер возьму. Ладно, достаточно. Вот сколько. Получается очень много бересты. Это с собой возьмем и припрячем куда-нибудь. И у нас будет растопка на будущее.